В ефірі ваша свобода перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що цей ефір ви також можете дивитися на телевізійному каналі Еспресо. І сьогодні гостем нашої програми буде міністр економічного розвитку та торгівлі Айвара Сабрамовичус. Він з'явиться тут в студії буквально за кілька хвилин. Перед цим скажу про що в принципі ми хотіли говорити з міністром, які питання ми йому збираємося задавати. Які аспекти розглядати, звичайно, якщо встигнемо все це обговорити разом із вами. Під час нашого ефіру до речі, відразу нагадаю телефон, за яким ви зможете також задавати через певний час питання міністру. Це 044 490 30 74 І також ви можете задавати свої питання, ділитися коментарями і враженнями на сторінці. Програма Ваша Свобода у Фейсбуці. Зараз ви бачите на екрані її адресу. Тут є досить важливим той факт. про який мені здається варто нагадати, що економічні зміни в країні – це важливий елемент того транзиту, Який є визначальним для розвитку української держави для її європейської і євроатлантичної інтеграції, втім без цього транзиту важко собі уявити, щоб реально на справі запрацювала угода про інтеграцію про асоціацію України з європейським союзом, яка має вже повною мірою запрацювати 1 січня 2016 року? Важко собі уявити, щоб Україна могла виконати умови вступу. До європейського союзу всі країни центральної і східної Європи, які перед нами пройшли схожий з нами шлях, здійснили ці економічні реформи, і те їм було потрібно. Не менш 10-15 років, щоб приєднатися до європейського союзу, Поза сумнів України теж такий термін раніше ніж за 10-15, можливо, 20 років Україна не стане членом європейського союзу, і це також усвідомлюють всі ті, хто реально знаються на тих процесах перетворення, які існують в українській державі. Але для того, щоб гідно прожити ці 15-20 років, для того, щоб за цей час були реальні зміни, було покращення рівня життя людей, були реальні переміни в. Стратегічних секторах економіки була деографізація і демонополізація. Потрібно, щоб в державному апараті була воля до реформ, а у суспільства запит на ці реформи, і це ті обставини, які сьогодні можна сказати, гальмують український рух вперед, перетворюють Україну на суспільство на сам перед пострадянське, таке, яке акцептує корупцію знизу до гори, яке не вірить у переміни, що стосується непевної верстви людей і. Із гаманцями, підприємствами чи владними портфелями, а насамперед зміни, які будуть виключати також і відповідальність кожного громадянина за те, що відбувається в державі, що є також досить важливою обставиною для економічних перетворень. І тут виникає велика кількість проблем, які мені здається, варто обговорювати з будь-яким економічним реформатором. Це і проблеми, які стосуються. Реальних справ з приватизацією державної власності це і проблеми, які стосуються того, як держава може підтримати ініціативу кожного окремого громадянина і тих, хто бажає. Створювати свій бізнес у таких тяжких умовах, і мені здається, що без чіткої, я б сказав, без структурної відповіді на всі ці питання неможливо провести якісь реальні економічні перетворення, якісь реальні реформи. А до того ж потрібно, щоб команда реформаторів також підтримувалася суспільством, щоб суспільство прекрасно розуміло, хто реально реформує, а хто використовує час реформ для того, щоб посилити власні позиції досить часто по. Пози позиції ще й олігархічного характеру, це все питання, які мені здається, варто не просто обговорювати, на які треба мати чітку відповідь. От у нас до нас вже приєднався пан міністр. Вітаю. Дуже дякую. І ви знаєте, я от хотів насамперед задати питання, яке є питанням сьогоднішнього дня. Ви взагалі розумієте, чого на вас, скажімо так, така олігархічна атака особисто. Ви ж вже, вже помітили сьогоднішні матеріали, сьогоднішні висловлювання, які з'явилися в медіа, які стосуються саме вас. У вас є якась це своя відповідь на це питання? Ну, бачите, це боротьба за денежні потоки, то есть абсолютно. коррупционные схемы, которых покрывают некоторые люди или при власти, или при предыдущей власти. Это абсолютно так. И это в основном из-за государственных предприятий. Как раз зашел разговор о создании холдинговой компании для всех государственных компаний, чтобы взять из-под министерства государственные предприятия, чтобы Демчишин, Абрамович, Ереский не занимались бы под <связать> управлением а знать, конкретных как а холдинг? да, как раз вот я чуть-чуть и задержался, потому что была рабочая группа по холдинговой компании Фонд держмайна Министерства финансов, Мин, топ энерго, администрация президента. Смотрите, в других странах Сингапур, Малайзия, Казахстан, Румыния есть тоже холдинговые компании по управлению, значит, государственной собственностью. В чем смысл? Во-первых, чтобы был единый центр чтобы министры, которые в среднем меняются каждые 11 месяцев, а их не замы, может, даже и чаще, чтобы все-таки занимались политикой отраслевой, а не конкретными государственными предприятиями. Б. Чтобы внести прозрачность в процесс. Сейчас же они не аудитируются. Из всех государственных компаний там 5 проходят международный аудит. Это ненормально. И обязательно, чтобы, что касается назначения, чтобы была прозрачная структура, мы предлагаем, чтобы прозрачный структуре, назначили бы менеджмент этого холдинга, они же, в свою очередь, там тоже наняли профессионалов. Сейчас не позволяет наши условия по мотивации, по вознаграждению назначать нормальных людей с западным образованием, с менеджерскими качественными, а то даже и иностранцев. И как раз вот эту проблему решим через создание холдинга и компании. Определяемся, там должно быть 15-20 предприятий и так дальше. Олигархи, большой бизнес будут э, кричать, орать, помогите, э, караул, Абрамович а, забирает а компанию из-под министерства. Потому это что на олигарху компанию. Вот мне. Ну как но, это но, не но... покупая компанию, ты садишься на денежные потоки и просто крадешь из денежных потоков. Это это очень просто. Зачем, зачем ее покупать? Поэтому, ну смотрите, есть разные олигархи. Да, что такое олигарх? Это особо, скажем так, богатый человек, который имеет полити Влияние. Это особо приближенная к императору. да да абсолютно Можно так сказать, гигант мысли это так. И, и так дальше то есть они они опять же сколько из этих олигархов создали бизнес там с нуля построили которые участвовали в какой-то супер конкуренционной среде да нет они в самом большом начали какие-то денежные потоки воровать из государственных компаний через какие-то там тоже поставки или через продажи, а в итоге просто они сказали, зачем мне вообще инвестировать куда-то или что-то покупать, если самое легкое заплатил деньги каким-то политикам, поставил там пару руководителей, даже на уровне иногда заместителя генерального директора, и они там уже делают все, что нужно. А скажите, а у меня с бандажелотей еще всем возможным державному уходом еще вин вынекнет. Да. Там достаточно разные структуру предприятия. Я не очень как они будут между собой ну там я, я тоже читал эту статью от наших великих олигархов, у которых ну, есть вот видение прямо на все значит, аспекты нашей жизни, экономики и так дальше. А, абсолютно не согласен с этим. А, есть структуры в современном мире, большущие фонды, мировые, с мировым именем и историей, которые управляют в одних значит, структурах компании совсем разных отраслей и банки. Тот же самый General Electric, большой конгломерат. У них есть как и производство двигателей, так у них и есть значит, банк по значит, финансированию физических лиц и так дальше. Поэтому это, это очередная, так сказать, отмазочка, чтобы там у конкретных министров оставить конкретные государственные компании, на которых они на данный момент влияют и не хотят от этого отказываться. А тот конкретный человек, который фигурирует как значит, главное действующее лицо этой конкретной статьи, вы знаете, там все-таки есть интересы в разных отраслях, особенно что касается машиностроительного, и это тоже связано в принципе, с нашим в последнее время активизацией no. по uh -huh. выяснению хищения в особо крупных масштабах. Электротежмаш, украхим трансомяк, горно-богадительная горно-химическая... И я да? Ну, это следствие покажет, как говорится. Но мы продолжаем бороться с, с, с этим. И это очень-очень многим не нравится. Из последнего, свеженького, могу вам сказать: это еще нигде не публиковалось. Новый руководитель Государственного резерва, которого я назначил, сначала сделал этот экспресс-аудит, где выяснилось, что. Большое количество зерна отсутствует нефтепродуктов. Последнее тоже вот был подписан предыдущими руководителями контракт на поставку топлива. То есть посмотрели, посудились чуть-чуть и подписали новый. Экономия 118 миллионов гривен. По сравнению с тем, что можно было подписать до этого. Поэтому возможности для каждого из нас бороться с коррупцией бесконечны. Поэтому я попросил бы тоже, чтобы и люди, и те политики, которые все-таки чувствуют ответственность за страну, помогали друг другу в борьбе с коррупцией. А это возможно в госкомпаниях, в госрезерве, в госзакупках и практически везде в других значит, аспектах жизни нашей, особенно что касается власти, правительства и так дальше. Давайте послушаем звонок у нас, я дозвоню, я читаю. Будь ласка. Так, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Слава вас. Снова Україні. Задавайте Добре. питання, бо мало Це часу. Це називається до вас, пан Славко. Мене так називають українці. У мене таке запитання до пана міністра. Скажіть, будь ласка, чи проведена реформа насамперед у вашому міністерстві? Бо в 2005 году журналисты после після завершення успішної помаранчевої революції і журналісти вимагали і, что оголошували, що буде замінено 50% співробітників. Дякую. Та речі, я б завжди питання. Давайте все ж таки дійсно. Якщо відбувається з реформування самого Міністерства економічного розвитку, до речі, ви сказали, що взагалі можна ліквідувати да. на початку свого Смотрите, mandата. это очень важный момент на самом деле, тому що очень мало міністрів готові сокращати здержки государственные. А это очень важная вещь, потому что мы хотим, с одной стороны, сделать очень серьезную налоговую реформу, которая предусматривает потенциально очень серьезное сокращение там, процентных ставок на некоторые налоги. Но ну, нам нужно найти значит, точки возможности финансирования, образовавшиеся дыры в бюджете потому что мы люди ответственные, особенно министр финансов обязательно, и нам Международный валютный фонд не позволит, если мы не будем серьезно сокращать издержки. Мы, как сказали, 30% сделали уже за первые 6 месяцев, еще 20% сокращения издержек и персонала будет в ближайшие месяцы. Зачем это важно? Все-таки, вот как показывают другие структуры, если ты ничего не меняешь, это все и останется так, как есть. Ты не можешь 10% поменять, добавить 5% каких-то новых людей и ожидать какого-то совсем другого результата. Так это не работает. Люди, которые работают в этих структурах, вещи неправильно делали. У них неправильные подходы, у них неправильные ценности. У них э, э, все э, работало неправильно. Поэтому всех по возможности удаляешь. І вже по новому там нанімаєш, особливо що стосується контролюючих органів, особливо що стосується таможні і, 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 і за других фіскальних органів, такі як налогові, так де обязательно таким Наверіпо, фіскальні органи. Що відбулося з обшуком в it компаніях Все ж таки, можна зрозуміти? Бо мені зразу, що це один з найбільш таких прогресивних ринків українських сегментів економіки. Разом із сам ясно, що чи він може працювати повністю в не в ціні. И тут ну, смотрите, из, это под ширмой некоторых IT-компаний тоже происходили не совсем правильные вещи, но нельзя при этом из-за того, что там какой-то малепустенький процентик э, тех, которые злоупотребляют э, какой-то там преференцией, я извиняюсь за выражение, мочить всех остальных и так дальше. Поэтому мы собрали всех IT-компаний, их выслушали, сразу после этого пошли к министру внутренних дел Аваков, который полностью поддержал, что все-таки так дальше не можно продолжать. Но это обязательно, вот то, что подняли IT этот бунт, это иллюстрация всего, что происходит и в других отраслях. Это не только касается IT. Поэтому сегодня-завтра Макс Нефедов, Антон Геращенко, другие выйдут с каким-то месседжем о конкретном плане, что будет сделано на следующие две недели. Я думаю, в итоге этого пути, через две недели, я, Аваков, надеюсь, уже Грицак из СБУ, выйдем с каким-то конкретным планом действий, как покончить с этим беспределом, который в данный момент творится. Давайте послушаем еще звенок у нас на мобильном, если хочешь, на телефоне. Будь ласка, скажите. Доброе здоровья. Доброго дня. Це, це Вінничина. Я займаюся электроникой Для меня было бы очень бажано, чтобы в Украине Україні діяли філії виробників напівпровідників, ну таких, як можливо, Siemens, Філіпс, Томсон, можливо, менш відомих. Як ви вы бачите перспективу? Чи це можливо і що для цього потрібно зробити? Дякую. Ну, смотрите, мы обязательно хотим, чтобы такие виробники у нас были. Я, кстати, завтра еду в Стокгольм. Я в Швеции долго жил, 7 лет, но первый раз после назначения министра еду туда, куда ездил как минимум несколько раз в день, потому что там была штаб-квартира моей инвесткомпании. Первая встреча уже на пути в город из аэропорта будет штаб-квартира Эриксона в местечке Шиста. 20 километров от Стокгольма. Мы как раз там встретимся с большой дюжиной it компании конкретно с Ericsson, и тоже будем обсуждать возможности расширения их присутствия на нашем рынке. Вообще-то хотелось создать, если честно, условия благоприятные для всего бизнеса. Это самое, делая какие-то отдельные вот когда все закоррумпировано, все забюрократизировано, зарегулировано, и пытаться сделать э, какие-то там э, островки стабильности э, с отдельными условиями, и так дальше, это, не, это неплохо, но это не сработает. Поэтому, прежде всего, нужно расчистить поле, улучшить условия для всех, отменить множество количества лицензий, дозволов и так и дальше, чем мы и занимаемся. И тем самым улучшая инвестклимат климат. Мы призываем и отечественных инвесторов э, больше инвестировать из-под мастрасов деньги достать, и международных сюда прийти. И первые плоды своей работы уже видим. Э, инвесторы достаточно большим э, количеством приезжают, осматриваются, делают э, свои выводы, приедут опять через несколько месяцев, через полгода, через год, э, посмотрят, исполняются ли такие обещания правительствам и так дальше, уже будут делать своих. Советок директорів рішення по вложению. це обычно такой процес, який об'язательно не є краткосрочним. Я сьогодні бачу таку цифру, що 400 тисяч українців за тільки за останній час отримали дозвіл на легальну роботу в Польщі. Це одна країна і один mm -hmm. чи, часовий період досить невеликий. І от мені цікаво, все ж таки, як ми можемо реально змінювати економіку за умови такої величезної міграції з країни трудової. Ну, смотрите, абсолютно с вами согласен, что демографическая ситуация, экономическая ситуация остается абсолютно неприемлемой. То есть она должна улучшаться. Худшие макроэкономические показатели, я уже об этом говорил 5 месяцев назад, плюс-минус, вот тогда они и наступили. Когда у нас один год экономика падает 7,5, другой 10, ну, конечно, будут такие вот негативные процессы, что люди, сами по себе ищущие новых возможностей там где лучше они конечно будут уезжать к сожалению если мы были с польшей на одном уровне 25 лет назад ну сейчас это вообще несравнимые вещи у них доход на душу населения ну просто в разы больше чем у нас и мы конечно стремимся если бы мы мы у нас есть уникальная возможность из-за того что мы отстали все другие убежали вперед сейчас все нам хотят помочь, мы как раз внедряем самые лучшие практики, которые существуют. Децентрализация по польской модели, налоговая, Иван Миколаш из Словакии нам помогает, государственные предприятия, литовцы нам помогают их реструктуризировать, американцы помогают по дорожной полиции и так дальше. Грузины, которые разработали систему госзакупок, с этими же технологиями помогает нас. Поэтому в итоге, взяв вот эти все правильные советы, я уверен, что по каким-то конкретным направлениям мы обязательно добьемся самых лучших успехов. Вот запомните, по реформе госпредприятий у нас цель иметь самую лучшую систему за какой час? Я думаю, через полтора года. То есть это уже за полтора года. А сколько взагали? Первая электронная сделка по госзакупкам у нас в стране совершилась только в э, феврале этого э, года. Все будет в электронной плоскости уже до конца следующего года. Поэтому с начала 2017 года, когда полностью целый год заработает это и будет экономия 50 миллиардов гривен, вот тогда я считаю, что у нас есть уникальный момент, чтобы уже к нам приезжали и сказали, расскажите, как вы это сделали. Запам'ятаємо цю цифру yeah. і подякуємо міністру економічного розвитку та торгівлі Айверу Сабрамовичу за участь в сьогоднішній програмі на Радіо Свобода. Нагадаю, що за біля мікрофону був Віталій Портников. Усього найкращого, шановні глядачі і слухачі. Побачимось.